Короче, есть у нас сигнальчик. А наш сигнальчик. Вот а. Есть монетка. Две копейки советы. Ну, пизни советы, две копейки. Так что будем сейчас тут шукать монетки. Все, всем гарного дня. Тихого, мирного их с наступающим Новым Роком. Хорошо. Так, и у нас сигнальчик. И у нас монетка. Это пятнашка. Пятнашка поз, поздние советы. 15 копеек поздние советы. А рик какой какие не видно. По-моему, что 80 такие что там рик. Но есть монетка струга. Все, забираем монетосина. Тут типа стадион был монеты копаем. Что, а тут у нас и не забрылось, тут у нас уже третья монетка есть. Третья монетка у нас уже есть. Ну, это двушка. Двушка, пиздни советы. Ну, развиетесь копейки, бизнес советы. Это уже 80-е роки, по-моему. Да, да. Года, 80-й рік ровно, блин. лишь 980-й или 60-й, Вроде 80-й, ноль, последний ноль, это точно. Тысяч идет 80 до да, двушка 80 -го. забираем И дубок тут стоит ему роки так 500 наверное что я у нас очередной сигнал 95 а всего скорее всего наши 10 гривень. да десяточка 10 гривень. О, 10 гривень наши. Классно. Вот так и стают миллионерами. 10 гривень. Все, я миллионер. Крута, да? 10 гривен наши. О! Одна гривна. Так что уже 11 гривен я нашел. Коп продолжается. Одна гривна. 10, а это одна. 2001 год. Есть монеты. Гривні, а так і мільйонерами стають. Так що. Всім бажаю. Гарного дня, а ми далі. Так, шо, єдна знахідка. Знахідка у нас... що одна копійка? одна копеечка поздние советы забираем есть монетка еще одна уже вот такая у нас монетка одна копейка поздние советы вот не видно мы это треба ну, состояние нормально будет, они не убитые тоже грязные. Так что забираем одну копеечку. Моим одну копеечку. 75-й рик, по-моему, да? Если не ошибаюсь. 1975 рик забираем. Погода чудова. Я возле дуба крутился И что, у нас не опять сигнальчик? А сигнальчик это у нас опять копеечка копеечка. Ранний совет. Кажу Поздний совет. Я тут все позднее что-то. Пока позднее все попадается. О, 70-й рик. Нифига ни себе. 70 рик. А чтоб 70-й рик пятнашка была. -у. -у, -у. 1970 год, одна копеечка, забираем, а может пятнашка попадется, або двадцатка, або десятка, забираем. есть у нас сигнальчик макета пришел копать. И есть у нас монетка. монетка. Ну да. Покажи. 50 копеек. О, Игорь, смотри. Ого. 100, копеек? Ну какого да? года? 50 копеек, а какого а года? Корок, корок, 1992. А покажи полтенник. еще раз монеты, мама говорила. так, нас пришли. Нифига себе. Платина такая красная. Классно. Забираем. Есть полтинник. Четвертая. Это нет, уже десятая, наверное. Можешь показать все монеты? Забираем монету. Так, все, покопали. Часик побегали возле дома. Вот такие знахитки. 10 гривен, гривна, 50. 11,50 накопал. 15 копеек советы, 2 копейки, 2 копейки копейка копейка то раз два три четыре пять шесть семь восемь монетики накопалы вот такие у нас монетики все забираем идем домой отдыхать какими монетики нарыли.